Одеський зоопарк. Рішили погуляти. Так, що це у нас таке? Бассейн виходить. Куда ж будемо йти? Куда ж будемо йти? Перший раз в одеському зоопарку. Так, це що таке? Орли? Нефігасові Орельчики. и прикольно. Обосрали все на свете. Ну, индюки сидят здоровье. Ты что, ты что? Что индюки в Плохо видно, жалко. Ну, но... такие вот дела. Так, куда дальше? С любовью, с любовью до Одессы. Ух ты! А тут что у нас такое? такие вот тут дела Одесский зоопарк так, это у нас козы там сидят, но их плохо видно но они там есть ага, тут что у нас, лошади? Че а, верблюды да, прикольные такие зверюшки реально прикольные Класс Все никогда не видит верблюдов <laughs> Матовое существо Ух ты, а это что такое? Альпийский бык Класс пироги. Ребята, это нас эти быки, а эти кони. Кинь проживальского А, это деки кони. Ты такие есть деки кони в свете. Ты что срешь, засранец? Обосрал и пошел себе. Просто задер. Так, тут какие-то ремонтные работы ведутся. Ага. Игрушки продают. Да, детская, детская площадка. Теленок. Опа, ламы. Никола не бачу вам. Ух ты! Морковочку кушает. Куда Опа, зебры. Зебры. Между прочим, у меня получилось бесплатно пойти в зоопарк. Я когда-то поймал качечку и отдал им. И мне охранник пообещал, что смогу бесплатно сходить. Зебрышки, зебрышки. Брыжки. Страусы. Хм, прикольно. Страусятина. То есть кин важит такие страусы. Спасибо большое. Не знаю Смотрят, чувствуют, что это евреин Не знаю, кстати, что они едят Так, проход забороненный Это у нас что-то такое Верблюд Покататься можно Шатка Ой, хороша ты Черряшка Чорт маленька І скільки стоит покататися? Там написано Да Два круга сто гривень такие вот ребята пироги. Так что, ребята, подписывайтесь. Буду не против. Сейчас будет вторая часть.